Ну вот вариант оформления нашего камина. Ну, здесь у нас дровишки из лесовестима. Здесь вот такие у нас фонари со свечками. Вот такая красота. Ну, собственно, крепим мы все вот на такие кнопки. Это обычная с вот такими еловыми шишками гирлянда, которую мы обмотали гирлянду вот такими вот снежинками. Делается все просто. То есть вы ее располагаете равномерно и прячете за камин, подключая к электрике. Вот. Здесь из шаров венок. И вот такая у нас шляпа. Он у нас как живой. Ну и, собственно, сама надпись с Новым годом. Вот с такими вот красотами. Вот здесь свечи, которые зажигаются. Вот вам как вариант на Новый год. С наступающим!